Добрый вечер. Добрый mm -hmm. А скажите, пожалуйста, видно 251 статьи у вас доказы есть? А что это? стоит на балансе в ГАИ? А на какие... Який... А что там? Что, что вы на Є відеодокази, так? Все в суді. Згідно 33 приказу, так? Суді. А ви показали, ви вже пишете протокол. Ви показали відеодокази водійов. Смислі в судді. Чоловік може там чи не Ви спочатку повинні доказати, представте, будь ласка. Старша, практично. Ясно. Скажіть, будь ласка, ви спочатку покажіть водійову. Я... Ви об'язані... Вам іменно нічого не обязані. Об показати показати не повішайте тон, будь я ласка. Я не тон. Я вам не ви мені не об'язані, об ви об'язані водійом показати, а не писати протокол. Вот составлю протокол, може бути, і покажу. А, а в тичі 10 днів можуть я <свист> В Знислі за обжало. Спочатку докази, згідно 251 статті, докази. Закройте, пожалуйста, дві. Вони не мають права вас, на вас складати протокол, тому що в них немає доказів. А те, що вони вас розводять, це нічого. Вони не мають права Товарищ, це так робити. Я не знаю хто ви. Заклить, пожалуйста. Громадянин України. От, пожалуйста. Покажіть, це... України. для чого він вам? У ну, нас, нас, нас паспортний режим? Я ще знаю, хто ви. Граждані. Якщо треба, я покажу. От, покажите, я пожалуйста. ви зупинили водія? Так, да. Зупинили. І як ви зупиняли? Згідно приблизкових маячків? Так, точно. Так точно? Да. А що це за зупинка? А як точно? Если Normal, человек ты... нарушает правила дорожного движения, как мы должны опознать? Вы... Вы через, через, лесу, well, через, лесу, вы, через покажите ему, так. что он, что он, он, он нарушил. Покажите я ему. именно вам ничего не буду показывать, а водителя... Вот, вот покажите про отсутствие в водителя. А вы никто. Как я никто? Я, же не знаю, кто вы. Я даже я не вообще знаю, как раз... вас зовут, как ваша фамилия. Как я, я никто? А вы Но кто тут? Вы кто тут? Я инспектор ДПС. Вы никто тоже. Да, может быть, да, для вас вы никто. никто. Вы продажник, понимаете? Кепку На в друг другую сторону и все. Да, так. А вы же на меня так наговариваете? Ну, я не на вас, Рас я в общем, я в общему кажу. Я в общем хочу. Неплохо вы говорите в общем. Я не плохо. Дверь, не, я хочу попросить. Я хочу попросить. Ну, Закруйте дверь и присутствует. Ця машина я платю налоги. Я Вот это, за эту машину. да, Так, платите. На, за ці эти... вот машини. И вам зарплату теж. Товарищ майки. Я вам ще раз скажу, попросіть докази, вони не мають права скласти протокол. Що, що таке? Я хочу на вулиці. поприсутство. Єдно 251 статті ви показати повинні. Я вам не обв'язав нічого, я водітелю покажу. Ну Покажіть водителі. Ну покажі твої дітей. Вони не мають права скласти на вас. Ви розумієте, що вони, вони не мають права скласти на вас протокол. Не мають права. просто будете задержують. Вы просто его задерживаете и все. В смысле задерживаю? Да нет. вот так. Вы сначала предоставьте доктор, да доказательства согласно 20, 251 статье. Я ему предоставлю. Предоставьте. предоставьте. Сначала должны доказать, они вот так докажу. сразу протокол. Надо докажите. Они Судак. в судах мы должны бегать. Докажите, пожалуйста. Да вот так, Стоит а? для... он стоит вы докажите, так... покажите водителю, что он нарушил. Покажите. А? Резина, да, Я помню, что резина. Просто будет задерживать вас. Вы так... да не, не имеете права составлять Дура, протокол да, без доказательств. Да, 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 да. На каком основании вы составляете протокол? На каких основаниях вы составляете протокол? На какие? Потребуйте, пожалуйста, потребуйте, пожалуйста, чтобы показали вам ваши правонарушения. Потребуйте, чтобы они вам показали ваши правонарушения. Ну, а что там нарушить, да, нарушить? Что мне могу делать? Человек не резал. Человек даже сам подтверждает, что он нарушил. В смысле сам подтверждает? А вы что, не слышали? Нет, вы, не, не слышал. Не не вы согласны, нарушили? что вы нарушили? Я спешу вообще. Я, я понимаю, спешу, что вы спешите. Там, да, да. бензин нужно покупать, клубнику вот, нельзя. Они хотят нас подвести, просто да, попросили отвести нас для низких бензин. Я понял. А а там, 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 никто там. ж не... Я же ничего не имею против. Просто они беспредельничают. В Ютубе мы вас тоже встречали. Почему вы составляете протокол вот таким образом, без доказательств? Чем вы руководствуетесь? чем я руководствуетесь? А там дальше есть. Дорога на Ширкоёсово мне пробил конёсов на весь строй, без запасов. А? Нет, без а так, а так. А дальше подъявим? Вы можете согласно 22 статьи просто предупредить и отпустить людей на первый раз. Или устные по 26 сделать, а не штрафовать. Вы разобрались, какое состояние человека, как он живет, что, что у него, сколько у него детей, какая у него зарплата. Или вас это вообще не интересует. Социальный статус человека. Нет, да? ну, Гена, вы бы лучше там, помогли людям там, там, там найти резину. Там нету, говорит, дальше. Но, не Едем тогда там возьмем, да, А что делать? Без запаса ехать, Стану на Можете хотя бы людям помочь отпуститься согласно 22 статье? Что такое 22 статья? Вы знаете? Да, устное предупреждение. Устное предупреждение, да. это только начальник ГАИ. Спасибо.